последний свой выходной решила приехать в парк Веселка. Да, уже некоторые тюльпанчики поцветали. Как-то все в этом году заросшее травой. Мускарики еще цветут. Ах, не та уже Веселка, не та. А вон вижу клумбы почище немножко дальше. Сейчас посмотрим. Вот такие красавцы здесь цветут. Тоже уже отцветают, дожди каждый день портят цветочки. Вот вижу, немножко люди гуляют даже. Ну, по этой стороне смотреть нечего. Какие-то мелковатые тюльпаны, может быть, из-за того, что их не выкапывали. Плюс трава. Нарциссики еще доцветают, последние красавцы. Все позеленело. Перекрасили название. Так, что у нас здесь? Здесь у нас махровые. Да, если бы я еще недельку поработала и приехала, уже посмотреть было бы не на что. Даже сейчас. Картина уже печальная. Но что-то можно увидеть. Ну, вот здесь ближе к забору еще желтых много цветет. Скоро деревца распустятся. Какие-то розовые почки у них. Сейчас покажу поближе. Вот цветочные почки. Вот такие розовенькие. Будет красиво. Погода сегодня пасмурная, но хорошо, что нет дождя. Можно погулять и поснимать. Немножко с детьми играют, ну, совсем мало людей. Может, из-за погоды, вроде как дождь должен был быть, но пока его нет. Так, фонтанчик, фонтанчик сухой, водички в нем нет. Кустики разные здесь растут. Так вот, это лаванда, по-моему. О, водичка. Водичка есть от дождя. Сирень еще не распустилась, но скоро распустится. Так вот, особо снимать нечего, но можно уже приехать погулять в хорошую погоду. Парк есть парк. Вот центральный вход в парк, надпись. И вот такая вот лужайка с травой. Почему-то. Хоть бы скосили. Но там вроде бы покошено. Ну, может, там другие сорта трав растут, не такие высокие. Как-то передний план и все заросшее травой. Видимо, сейчас здесь особо ничего не делается. Остатки от былой красоты. Тут еще розы будут цвести. Много роз. Есть такие клумбы с розами. Вот такая гусеничка здесь есть. Вон ее голова. Начало. Тело из кустиков. И хвостик. Вот ее начало. Один усик остался. Видимо, один кто-то сломал. Еще немножко людей поснимаю. Вот вроде бы движ пошел какой-то. Ну, все с детками гуляют. Все. Уезжаю я домой. Прогулялась, посмотрела. Расстроилась. Ну ничего, надеюсь, когда-нибудь здесь будет так же красиво, как и было.